На карте России есть край, куда нельзя приехать. Совсем. Ни одной дороги с материка, ни рельсов. Асфальт просто не доходит сюда. 288 тысяч человек живут там, куда можно только прилететь или приплыть. И это не остров. Это полуостров, соединен с материком и все равно от него отрезан. Когда дороги нет, иначе устроено все. Даже хлеб на полке. Начнем с самого простого. С еды. Все, что стоит в камчатском магазине, приплыло сюда морем или прилетело самолетом. Гречка, мука, макароны, сахар, масло. Каждый мешок пересек океан. Раз в год сюда идет то, что называют северным завозом. Суда разной грузоподъемности везут больше 150 видов товаров. Не деликатесы. Крупу, мясо, масло. То, без чего не проходит зима. За доставку доплачивают из бюджета, иначе цена на полке была бы неподъемной. По отдельным позициям такая помощь сбивает стоимость почти на 2/3. А на 18 категорий продуктов здесь постоянно следят за ценой. Звучит как бухгалтерия. На деле это ответ на вопрос, почему тут вообще можно жить. Все это приходит сюда, в Авачинскую бухту, к причалам Петропавловска-Камчатского. Настоящая Камчатка начинается не с открытки, а с портового крана. Второе, к чему тут привыкают — вулканы за окном. На Камчатке 28 действующих вулканов. Не потухших, действующих, тех, что могут проснуться. Ближайшие к городу сопки жители называют домашними. Авачинская и Корякская стоят над Петропавловском, как две стены. Их видно из окна кухни, из автобуса, со школьного двора. К ним привыкают так же, как в другом городе привыкают к реке. А самый высокий — Ключевская сопка. Высочайший действующий вулкан Евразии. И вот деталь, которая говорит об этом месте больше любых слов. У Ключевской нет точной высоты. Разные источники дают от 4688 метров до 4750 и выше. Потому что гора растет и оседает от собственных извержений. Она меняет рост. Смотровые точки на нее есть в долине реки Камчатки. Туда можно доехать. Третье — дороги внутри полуострова. Они есть, но заканчиваются раньше, чем заканчивается земля. Асфальт идет от Петропавловска на север и в какой-то момент перестает быть асфальтом. Дальше грунт, потом колея, потом просто направление. Поэтому вездеход здесь не развлечение, а транспорт. Машина на огромных колесах — не хобби. Это способ доехать до соседей. Зимой, как ни странно, проще. Замерзают реки и болота, и появляются зимники. Зимник — это дорога, которой летом не существует. Она живет ровно столько, сколько держит лед. И люди планируют год под это, что успеть завести, пока зимник стоит. В долине реки Камчатки лежат старые села, куда летом добираются дольше, чем зимой. Вот она, Камчатка изнутри. Расписание жизни диктуют не часы, а лед. Четвертое, с чем здесь живут — медведи. Не как редкость из новостей, как соседи. Бурых медведей на Камчатке 15,5–16,5 тысяч. По другим оценкам — до 20 тысяч. Их ареал больше 460 тысяч квадратных километров. Это около 95% полуострова. То есть медведь живет почти везде,
где живет человек. Отсюда правила, которые здесь знают с детства. Не оставлять еду, шуметь на тропе, не оказываться между медведицей и медвежонком. Это не страшилки, а техника безопасности. Как правило перехода дороги. Самое известное место встречи — Курильское озеро на юге полуострова. По его берегам держатся больше 200 медведей. И только в 2 местах на планете можно увидеть, как бурый медведь ловит лосося. Здесь и на Аляске. Что подводит к 5-му? К рыбе. Медведи собираются на Курильском озере не случайно. Это крупнейшие нерестилища нерки во всей Евразии. Каждый год сюда приходит от 3 до 10 миллионов рыб. С августа по декабрь из реки Озерной в озеро заходит 2-5 миллионов нерки. Для медведя это накрытый стол. Для человека — работа. Путина здесь не сезон. Это ось, вокруг которой крутится весь год. Пока идет рыба, поселки на побережье почти не спят. Такие поселки стоят прямо в устьях нерестовых рек. Озерновский на берегу той самой реки Озерной, что вытекает из Курильского озера. Поселок появился в 1907-м, и рыбоконсервный завод построили вместе с ним. Он и сейчас один из центров рыбодобычи на юге полуострова. Заканчивается Путина, и жизнь снова становится медленной. Несколько недель предельной работы и долгие месяцы тишины. Вот чем тут живут, когда дороги нет. Не туризмом, морем. Океан отрезал Камчатку от страны, и он же ее кормит. 6-е переворачивает все, что вы успели подумать про вулканы. Здесь они не только угроза. Здесь они работают. Все геотермальные электростанции России стоят на Камчатке. Больше нигде в стране их просто нет. Крупнейшая — Мутновская, мощностью 50 мегаватт, запущена в 2003-м. Работает на прямом пару. Скважина бьет паром, пар крутит турбину. Но самое человеческое здесь не электростанция, а отопление. В поселке Паратунка дома греет вода, которую нагрела сама земля. Без котельной, без угля, который пришлось бы везти морем через океан. И вот чем здесь по праву гордятся. Именно на паратунских источниках в 1967-м запустили первую в мире геотермальную электростанцию на Фреоне. Первую в мире, не в стране, в мире. В Паратунку едут греться в источниках круглый год. И добраться туда можно по земле. 7-е. Самый странный транспорт, который здесь считают обычным. Вертолет. Там, где нет дороги, вертолет перестает быть роскошью. Он становится маршруткой. Почта, продукты, врач, люди. Самый известный пример — долина гейзеров. Попасть туда можно только по воздуху. Другого способа нет. В долине больше 40 гейзеров. Фонтаны кипятка и пара бьют на высоту от 20 до 40 метров. Долина входит во всемирное наследие ЮНЕСКО — вулканы Камчатки. А в списке 7 чудес России она уступает только Байкалу. Рядом лежит кальдера вулкана Узон. И вот что важно понять про эти места. Их не прятали от людей нарочно. Просто дороги туда нет. Как и во всю Камчатку. И последнее, без чего этот край не понять. Люди жили здесь задолго до того, как сюда попытались провести хоть какую-то дорогу.
На Камчатке традиционно живут 6 коренных народов. Ительмены, коряки, камчатские эвены, чукчи, командорские алеуты и камчедалы. Древнейшие из них — ительмены. Самым ранним памятником их культуры больше 5000 лет. До прихода русских в конце 17 века ительмены населяли всю южную и центральную Камчатку. Коряки держались с севера полуострова, и те, кто жил у моря, кормились рыбой. Эвены пришли в 17 веке с охотой и оленеводством. И в изоляции камчатские эвены стали отличаться от материковой родни. Другой уклад, другая культура, потому что между ними легло расстояние, без дороги. Увидеть это можно в Эссо, эвенском селе в 520 километрах от Петропавловска. Село стоит в кальдере древнего потухшего вулкана у слияния 2 рек. Там работает единственный в крае этнографический музей с шаманскими предметами и утварью эвенов. А река рядом с ним не замерзает даже зимой. По той же причине, по которой в Паратунке не нужна котельная. Земля теплая. То есть отрезанность здесь вовсе не новость. Она старше любых дорог. И жить в ней научились 5000 лет назад. Зачем здесь живут? 288 тысяч человек. Ни дороги, ни рельсов. Еда приходит морем. Соседи — медведи. Транспорт — вертолет. Дом греет вулкан. А год размечает не календарь, а ход рыбы. Ответ, который слышишь здесь чаще всего, звучит до странности просто. Тут некуда торопиться, и поэтому не торопятся. Отрезанность, которая со стороны выглядит бедой, изнутри оказывается способом жить медленно. Камчатка — не край света. Это место, которое просто не стали подгонять под дорогу. Я много где был, но мало где так ясно видно, что дорога не всегда благо. Хочешь, чтобы я рассказал еще об одном таком месте? Подпишись. Поставь лайк, если досмотрел. Так это видео найдут те, кому оно нужно. А в комментариях напиши, куда дальше. Алтай, Чукотка или Сахалин. Подробный разбор с картой и ценами в статье по ссылке под роликом.